Так, народ, всем салам. На моей мазочке, получается, появился стук. Как вам этот стук передать? Пытался на видео заснять, нифига не слышно. В общем, вот мы едем. И вот на таких кочках, где машину раскачивают, появляется такой глухой стук, вот как будто по ногам, вот где-то в районе ног что-то бьет. То есть и у водителя, и у пассажира. Это сразу понятно, что стабилизатор. Я сразу понял, что это стабилизатор, я не ошибся. Поменял я втулки стабилизатора. Менял не я на ИСТОЗе, но пацаны поменяли. Просто вот покажу. Видно, нет, он прям овалом идет. Ну, старая втулочка, я попросил не выбрасывать, думаю, сниму для вас. Что первое, что вот она вторая. То же самое, вот она идет прям овалом. Видно ее. Почему-то вот на камере плохо видно, вот на его видно, что она идет овалом у нас. Вот так она стоит. Ну, она раздолбанная получается. Вот имейте в виду, если у вас стук в ногах, глухой, вот где-то вот здесь по центру, где-то вот здесь вот и вот здесь вот, это у нас идут втулочки стабилизатора. Если там по краям, уже другое, как бы, ну, другая причина. А это вот если где-то примерно вот в эти края бьет, то есть вот здесь где-то и вот здесь вот в районе панели по бокам. Тут у нас вообще ничего не стоит, кроме вот этих двух втулочек стабилизатора. Все, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал.